Создадим прическу для Сюзанны с помощью кривых. Нам понадобится только путь и окружность. Подразделяем все точки окружности и с помощью клавиши V делаем независимыми друг от друга вот эти усики. А дальше, перейдя в режим редактирования объекта путь, мы можем, двигая все эти точки, формировать плавно кривую, как нам захочется. Чем больше точек будет у пути, тем проще будет контролировать плавность вашей кривой. Дублируя пряди, собираем нашу прическу и вуаля, получаем модную обезьянку. Полный и подробный урок, как делаются эти волосы, уже у меня на канале. Спасибо огромное за просмотр. Подписывайся на канал и не забудь поставить лайк, если тебе понравилось это видео.